Здравствуйте, меня зовут Храпач Олеся, я из города Белецк, это мой сыночек Богдан. Мы обращались в организацию «Фонд Единый Донбасс» за материальной помощью для лечения и реабилитации, так как в недавнем времени нам поставили диагноз ДЦП легкой формы. Наши родственники подсказали, что есть такой фонд, мы написали электронное письмо с заявлением, и через некоторое время, к нашему удивлению, нам позвонили и сказали, что наше заявление рассмотрено и одобрено. И нам будет оказана помощь в виде 20 тысяч рублей. Я хочу сказать большое спасибо организации «Фонд Единый Донбасс», а также отдельное спасибо волонтерам «Добрый Донбасс» за оказанную помощь в решении вопроса, так как теперь Богданчик сможет пройти полное лечение, курс реабилитации, также сдать дополнительные анализы. Большое вам спасибо. Большое нам спасибо.